Формирование тарифов на коммунальные услуги. Как решить эту проблему на государственном уровне? Об этом сегодня в отражении гость программы, депутат Верховной Рады Украины Виталий Немилостивый. Здравствуйте, Виталий. Добрый день. Высокие тарифы на коммунальные услуги. Уже давно, уже очень много лет обсуждается вопрос их несправедливого и непрозрачного формирования. Всяком случае, у местной власти добиться объяснения о том, как все Таки формируются тарифы, из чего они состоят, что туда включаются, какие расходы, это практически невозможно. Вы неоднократно заявляли о том, что они должны быть одинаковыми по всей Украине. И это как минимум. Почему правительство не занимается этим вопросом? Почему столько лет об этом только говорят, и никаких конкретных шагов не принимается? Вы знаете, действительно. Прозрачности нет в этом вопросе, но я немножко несколько поправлю по пару вещей. Тариф одинаковый, например, должен быть на газ для всех потребителей, потому что газ закупается по одной цене на всей территории Украины. А дальше добавляется, необходимо добавлять определенную там норму рентабельности и продавать всем жителям по одинаковой цене. Второй вопрос. Уже когда есть газ, например, тариф на тепловую энергию, то туда добавляется еще вода. Вода в разном регионе стоит по-разному. Есть регионы, в которые, например, условно ну, говорим, из Днепра подается прямо вода, а есть, где надо по 100, по 150, по 170 километров насосами качать воду. Есть, где не глубоко залегают чистые воды, есть, где глубоко. Поэтому тариф на воду, в общем-то, может отличаться, но не должен отличаться в 4 раза для жителей в разных регионах, потому что э, прожиточный минимум одинаковый для всех, и минимальная заработная плата одинаковая для всех. Вот. Почему правительство ничего не делает? Ну, это для меня для самого загадка. Хотя формально, формально для того, чтобы регулировать тарифы, создана независимая комиссия, государственная комиссия, которая э, формируется не членами правительства, которая должна получать от всех, э, значит, ну, условно говорим, предприятий коммунального сектора э, предложения, рассматривать их, устанавливать определенную норму рентабельности и утверждать тариф. Эта комиссия существует, она работает. Но интересный момент. Вот я знаю, что не все, э, порядка 312 было предприятий Коммунэнерго по Украине, э, скажем, несколько лет назад. И лицензию получили только 150. Остальные работали вообще без лицензии. Они даже не собирались ни у кого ничего там утверждать. Пришли в местный орган власти, в лучшем случае утвердили, тарифы работают, а иногда и в местные орган власти не приходили. Но это, скажем, это не Харьковская проблема. Харьковская, харьковские тарифы утверждены. Вот, например, тариф на тепло за квадратный метр в Харькове почему-то в полтора раза выше, чем в ивано Франковской или там чем в Тернополе. Почему? Я сам не могу добиться. Вы знаете? Вот начинаешь в это вмешиваться, задавать вопросы, говорят, а мы независимый орган. Вот как судебная власть независимая и живет как бы своим миром, и не всегда понятно каким. Также и формирование тарифов. Не власти в нашу работу, вот нас назначили, нас выбрали, там квота есть президентская, есть квота парламентская, есть квота правительства, и формально это независимый орган. Мы не можем ничего добиться. Несколько раз были предложения для того, чтобы э, можно было включать инвестиционную составляющую в тариф, поднимался этот вопрос. Вот на сегодняшний момент невыгодно, ну, например, коммунальным предприятиям удешевлять свою услугу. Почему им невыгодно? Потому что если они ее удешевили, то им дают определенную норму рентабельности и говорят, все, вам больше денег мы не дадим. Норму рентабельности устанавливает государство? Комиссия устанавливает. Комиссия это устанавливает. Но каждая э, теплокоммунэнерго, например, свои показывает расходы и утверждает свои расходы. Ну, понимаете, есть отрасли, которые, так называемые, регулируемые государством. Вот, например, стоимость на хлеб, там, стоимость на э, там, обслуживание лифтов. То есть социально значимые услуги государство регулирует. Как оно регулирует? Производитель продукции или там, тот, кто оказывает услугу, показывает свою плановую калькуляцию. Расходную часть. Дальше устанавливается плановый процент рентабельности и утверждается тариф. Так вот, это все настолько ну, советская система непонятная, что никто об этом ничего не может догадаться. Поэтому надо пересматривать эту систему. Возможно, надо возможно, децентрализацию надо начинать. Я это сейчас говорю как неокончательную свою мысль. Но мне кажется, что может быть одним из первых шагов децентрализации что передать все-таки вернуть местным органам власти. Это ж коммунальные предприятия, они принадлежат громаде. Значит, есть горсовет, есть там облсовет, пусть они принимают решения. А жители области и жители города будут оценивать свой горсовет или свой облсовет по тому, какие они там решения будут принимать. Мне кажется, что надо вернуть право устанавливать тариф местным э -э, радам городским, ну, районным, Если областным. вернут право устанавливать тарифы местным советам, то тогда, опять же, будет огромная разница в тарифах Вы в зависимости знаете, от региона. Вы знаете, разница может быть в тарифе, но может быть и разница в качестве услуги. То есть вода формально у нас вся одинаковая. А на практике ну, будем говорить откровенно, ее нельзя употреблять в пищу, ту воду, которая там с крана течет. Или да, даже другой пример я приведу. Ну, в очень немногих странах, как у нас, одна и та же вода для хозяйственных нужд и для питьевых. То есть под ним и тем же трубам одна и та же вода приготовлена по одному составу. То есть, возможно, какие-то местные органы власти начнут все-таки реформировать свою систему и убедить людей, что давайте мы сегодня там больше за это заплатим, но получим другое качество воды получим другой уровень услуги, то же самое там с подачей тепла, то же самое с другими услугами. Мне все-таки кажется, что это один из элементов децентрализации власти. Сегодня, как вы оцениваете состояние жилого фонда? Уж если мы заговорили о коммунальных услугах, Критическое это, состояние, это не, не моя точка зрения, это точка зрения всех экспертов. Понимаете, у каждого дома есть свой срок эксплуатации. То есть, проектанты все время устанавливали. Ну, простой пример, вот так называемые хрущевки. Я сам родился, жил 27 лет в таком доме. Думаю, построенный, в да, в конце да. 60-х годов. Так вот, такие дома были рассчитаны как временное жилье на 25 лет. Они уже сегодня функционируют и по 60, и по 70 лет. То есть в Москве после того, как хрущевки эксплуатировались больше установленного срока, там 70-75 лет, было несколько несчастных случаев, когда дома начинали распадаться буквально как карточный домик. Сварочные швы, сварочные швы, они все равно ржавеют. И вот там ведется большая работа сегодня уже многие кварталы поубирали Хрущевок и построили современные же другие э, дома. Вот нас, к сожалению, ожидает та же, инфраструктурная, та же инфраструктурная проблема, это инфраструктурный кризис, когда одновременно нам необходимо будет сотни тысяч семей переселять в другие дома. И поэтому, когда сегодня власть оттягивает этот момент на потом то потом это будет все и сразу необходимо. Чем быстрее мы начнем внедрять программы строительства нового жилья и переселять людей, скажем, в 2008-2009 году активно эта тема обсуждалась и на уровне правительства, и в Киев. Киевская власть предлагала людям переселяться, скажем, с квартиры, ну, с домов, которые как, так называемые Хрущевки, в новые дома из соотношения 1 к полтора то есть квартира 40 квадратных метров менялась на квартиру 60 квадратных метров, причем старались это сделать в том же районе. Потом наступил кризис, это все остановилось, и про это забыли, про этот вопрос. Кстати, тогда хрущевки подорожали в цене. Люди уже ждали, что вот сейчас начнут все менять. Вот. Но потом эта работа остановилась, и это неправильно. Когда начнет все сыпаться, как карточный домик, сразу построить сотням тысяч, миллионам граждан Украины жилье будет сложно. Поэтому я отношусь к этому как вопросу как надзвичайному надзвичайно важливому, Его требует вирішувати негайно. Скажите, пожалуйста, эту проблему вообще государство в состоянии решить? И каким образом? Если ею заниматься, то государство в состоянии решить. Если не заниматься, то, естественно, она сама собой не решится. Рассчитывать, что рынок все отрегулирует, как сейчас модно говорить, и многие государственные деятели, свою бездеятельность и свое неумение организовать какой-то процесс, они говорят, а зачем нам этим заниматься, рынок все решит, все за нас решит. На самом деле это неправильно. Вот конкретный вопрос инфраструктурный, который мы с вами говорим, рынок не решит. Должно быть долгосрочное, среднесрочное государственное планирование, должно быть, под, должна быть поддержка государства. Есть два вида поддержек. Эффективный — это поддержка потребителя, неважно, это говорим мы, если мы там закупаем технику сельскохозяйственную, ну, или самолеты в лизинг, или, или оборудование промышленное, или квартиры. То есть есть два варианта. Надо финансировать потребителя. Давать льготные, длинные кредиты. Или, к примеру, разрешить предприятиям, промышленным предприятиям, я подал законопроект такой, предприятиям космической и ракетной отраслей, например, чтобы они могли списывать на себестоимость строительства жилья и своим молодым работникам это жилье выдавать. И не ждать, когда у них будет прибыль. То есть в любом случае таким образом мы стимулируем спрос через потребителя. Может быть другой вариант. Он показал неэффективность. Можно финансировать строительные компании то есть давать им долгосрочные кредиты, они будут строить какое-то жилье, а потом выставлять его на рынок. Мы видели кризис ипотечного кредитования, ну, такого вот строительного там, в Америке, в Греции, в Испании, да и у нас на Украине было, что год, два, три стояли дома незаселенные. То есть это тоже не совсем правильный путь. Поэтому страна должна выбрать вариант, две-три модели – для тех, у кого есть деньги, частичное финансирование. Для тех, у кого нет денег, это может быть, как раньше на промышленных предприятиях. Пришел молодой специалист, ему дали служебное жилье, он 10 лет отработал, и квартира переходит ему, например, в собственность. Для тех людей, которые сегодня живут уже в домах, в хрущевках, то вот была простая модель. Понимаете, на один гектар земли городской в Хрущевках ну, там, в 10, в 15, в 20 раз меньше квадратных метров жилья, чем в, при современной застройке. Поэтому берется свободная территория, строится один большой дом, фактически расселяется там, целый микрорайон, убираются дома и дальше для бизнеса есть поле, дальше выстраивать бизнес. То есть это уже бизнес-проекты. То есть нужно сделать первый шаг, дать первый кусок земли и простимулировать бизнесменов построить и переселить людей. А дальше уже получается, как бы в городской инфраструктуре получается территория с канализацией, с дорогами, с сетями, э, с близостью там, к общественному транспорту. И дальше это уже чистый бизнес. Вот Москва таким образом пошла. Вы знаете, но ну, тем не менее, я не понимаю немножко... Ну... Такой момент очень важный. Если простимулировать бизнес, откуда брать деньги, за счет чего? Потому что их же два кармана, да? Из, из бюджета. Одного из бюджета. Из тех налогов, которые мы платим. Если мы говорим о строительном бизнесе и мы простимулировали, например, его из бюджета, то это все вернется в бюджет, скажем, даже в момент строительства 30 денег минимум сразу вернутся назад в бюджет в виде налогов, угу. отчислений пенсионного фонда и так далее и так далее. Далее, значит, новые современные здания, которые будут построены, они уже будут построены по новым стандартам. Кстати, у нас приняты европейские стандарты в строительстве на сегодняшний день. И эти здания уже будут на 30-40, иногда 70 потреблять меньше энергии. Решается сразу и эта проблема. То есть и для людей в таких домах падает стоимость коммунальных услуг. И даже получив квартиру там в полтора раза больше, человек будет платить меньше за коммунальные услуги. Поэтому страна, простимулировав строительство одного такого дома, а дальше оно уже работает как бизнес, на самом деле там, за два-три года все возвращает, и дальше только тоже и страна зарабатывает. Поэтому надо это делать. Вы тоже неоднократно заявляли по поводу ОСМД, что государство должно стимулировать жителей к созданию ОСМД. Ну, и, и, отталкиваясь от опыта Харькова, да, да создаются ОСМД, но во всяком случае не так, наверное, как хотелось бы и как планировалось. Чем это объяснить вот, и что вот, делать? Вообще вы вот, ответили это, на да, вопрос, да, почему да. не так? Потому что не так, как планировалось, создаются. Когда писался закон и принятый закон... Я имела в виду количество... И как планировалось, то планировалось планировалось, что жителям будет не просто передаваться дом э, в виде квартир, а жителям должен передаться дом со всеми вспомогательными помещениями, то есть чердак, подвал, лестничная клетка. Это все собственность жильцов, конкретная собственность конкретных жильцов, вплоть до того, что должен быть сделан техпаспорт и каждому жителю должны быть выделены его часть чердака, его часть подвала. Этого не делается. То есть, если такое, жители с такого СМД придут сейчас в БТИ и попросят им сделать такой техпаспорт, то ему его никогда не сделают. То есть первый раз mm -hmm. жители обманывают, им не дают их долю в местах совместного пользования. Второй раз в чем обманывают? А кстати, я сейчас был встречался с жителями на Алексеевке. Я был поражен в одном доме, 16-этажном, по проспекту, по улице Клочковской. Значит, вообще какие-то бизнесмены выкупили первый этаж вместе с парадным входом закрыли на решетку и люди заходят через второй этаж и на лифт на второй этаж ходят вот как как все происходит mm -hmm. на практике так вот первый раз обманывать людей не дав им а что это значит не дать чердак и не дать подвал там часто коммерческие структуры находятся сегодня так вот эти коммерческие структуры должны платить деньги не в горсовет за аренду или при прокупке они должны платить жителям этого дома ежемесячно какую-то аренду дальше фасад дома на каждом фасаде который дом хорошо расположен висит сегодня реклама где деньги от этой рекламы? Почему они не идут жителям? Это Кто деньги жителей получают коммерческие фирмы, которые там отчитываются перед горсоветом. Это неправильно. И третий вопрос, самый главный. Земля. По закону не просто дом принадлежит жителям, а и придомовая территория. Так вот, я не слышал, чтобы хоть одному СМД в Харькове дали акт на землю с придомовой территории. И тогда уже, если на этой земле находятся какие-то торговые точки, или, например, стоят автогаражи, то эти деньги должны идти тоже жителям этого дома. Так вот, если все это складывать, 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 то дом, в принципе, может оказаться на самоокупаемости. Если жители выберут правильного или инициативного человека, который умеет распоряжаться деньгами, то у них значительно уменьшатся платежи. Они поставят сами приборы учета, они сами себе найдут электрика, который будет обслуживать. Особенно для больших домов это очень выгодно. Вот. Но не дают ни землю, ни чердаки, ни подвалы, ни фасады. И говорят, вы дом забираете, вы им там что-то как-то им управляете, а вот это все деньги нам будут. Вот из-за этого не идет развитие СМД. Что делать? добиваться по закону. То есть закон-то на самом деле требует, чтобы так было, как я говорю. Более того, я вот приборы учета. Я прихожу к одному дому, жители говорят, вот у нас сломались приборы учета, там счетчик тепла, нам не ставят, начисляют по тарифам. И требуют, чтобы мы собрали деньги и поставили прибор учета. Это опять нарушение закона. По закону прибор учета должна поставить организация, которая оказывает ту или иную услугу. Если нет прибора учета, я вот, я, наверное, не должен это говорить, э, телезрителям всего города Харькова. Но я уже не выдерживаю от наглости наших коммунальных предприятий. Поэтому я скажу, что жители имеют право не платить вообще за оказанную услугу без установленного прибора учета. И любой суд подтвердит их правоту. И я готов через свою приемную таким людям оказывать бесплатную юридическую помощь. Потому что ну, вы вот идете в магазин, вы же не идете со своими весами, то есть вы приходите, говорите, я хочу там 200 грамм там колбасы или там 300 грамм масла или что-то. Там стоят весы, они должны быть сертифицированы, ну специальный там орган сертификации ставит, что не показывают правильные показатели. И это входит в стоимость колбасы, вам же отдельно за то, что взвешивают, не выставляют счет. Точно так же и с коммунальными услугами. Если коммунальная организация не обеспечила современным и правильным прибором учета, можно за эту услугу не платить и считать, что этот договор недействительный про оказание услуги. Ну, ведь не обязательно каждую квартиру. Есть приборы учета, которые стоят на доме. На многих, во-первых, домах не стоит. А во-вторых, в принципе, это создает, знаете, как вопросы. У одного квартира, допустим, в доме 30 квадратных метров человека, у другого 50. А потребляют, а делят в среднем по количеству жителей. Вопрос, Вопрос. Конечно, безусловно. Делить по квадратным метрам, а не считать жителей, другой вопрос. Один любит теплей, один форточку открывает. И так далее, и так далее. Поэтому, в принципе, э, как бы плохо, что у нас изначально дома строились, вот, как говорится, при советской власти, без учета этих особенностей. Но сегодня технические возможности позволяют свободно решать эти проблемы. Если создано ОСМД, то это уже вопрос жителей этого дома. Они могут вообще договориться, что мы, вот есть прибор на входе в дом, и сами между собой договорится алгоритм, как они распределяют эти платежи. Если нет СМД, то вопрос о том, справедливо ли начисляют каждому жителю, остается открытым. Один живет на последнем этаже, один на первом этаже, у одного угловая квартира, у одного по центру квартира. Это все будут разные показатели. Сегодня очень многие дома не позволяют сохранять тепло, скажем так. Вот особенно панельное домостроение. Это просто катастрофа. Дома, которые были построены 20-25 лет назад. Я даже не говорю о хрущевках, хотя, мне кажется, и там о хрущевках, о которых мы сегодня упоминали. Энергосберегающие технологии. По-моему, это та тема, тоже, которой вы достаточно плотно занимались. Что для этого нужно? можно ли решить вопросы энергосбережения, сохранения тепла в квартирах украинцев ну, в ближайшее время пять ну, хотя бы к сожалению лет. сегодня это делается так называемой шоковой терапией сегодня это происходит поднимают тариф и люди вынуждены последние деньги там отказывать себе в еде отказывать себе там в отдыхе отказывать себе во всем и начинают утеплять свои дома то есть, ну, вот такой, как бы, называют рыночный метод утепления. На самом деле, это, конечно, жестко мы обходимся с нашими гражданами, когда заставляем их последние деньги отдавать на утепление. Но сегодня это происходит из-за того, что выросли тарифы. По нормальному это надо делать точно так же, как я вот говорю. Я не говорю сейчас про Германию, не говорю сейчас про Францию, там, про Америку. Вот я Белоруссия, возьмите, там все дома утеплены. Это была государственная программа. Начали с того, что утеплили все бюджетные здания. То есть школы, больницы, детские садики, административные здания. То есть произвели санацию, ну, так, такое слово, как бы перестройку этих зданий. Их все утеплили. Они начали на 70% меньше потреблять энергии. Дальше простимулировали жителей. То есть беспроцентными кредитами или кредитами с минимальными процентами в длительный срок рассрочки. Это же Опять, чего мы добиваемся? Двойной эффект. Меньше потребления энергии и создание рабочих мест, производство строительных материалов. Сегодня у нас в Харькове, в Харьковской области делаются на нескольких предприятиях современные материалы для утепления зданий. Поэтому, стимулируя потребителя, жителя того или иного дома там, или квартиры, мы фактически стимулируем свою промышленность. Вот так во всем мире работает стимулирование. Никто не дает конкретным заводам денег, выпустите там миллион там, тонн чего-то по госзаказу, а потом оно ляжет на склад и думает, что с ним делать. А деньги дают потребителю, тогда потребитель выбирает, я могу у того производителя купить там, такой материал для утепления, а могу у того производителя другой материал, могу обратиться в ту фирму, которая мне это все организует, построить, могу в другую фирму. И таким образом идет борьба конкурентная на этом рынке. Так вот, у нас выделяются деньги в рамках того, что Украина продавала так называемые выбросы, это Киотский протокол, и да, на каждую область выделялись деньги и начал этот процесс. Есть там в нескольких районах Харькова пилотные проекты по реконструкции даже хрущевок и так далее. Они Хорошие проекты дорого, правда, выходят, почему-то у государства, у людей дешевле выходят. Дорого, да. да но в принципе по результат получен. Два, два дома, были. да. Ну, у жителей строили, дешевле да. выходят. Это то, о чем mm -hmm. я говорю. Деньги надо давать не тем, кто делает это строит, а тем, кто это потребляют. И тогда будет и дешевле, и качественнее, и быстрее. Вы знаете, вот еще одна проблема, коль мы заговорили о ЖКХ, о качественном жилье. Да, Многие-то и готовы приобрести более качественное жилье. Слава Богу, строительный рынок предлагает сегодня ну, разные категории да, домов, жилья и так далее. Но ведь сегодня для очень многих остро стоит вопрос выплат по кредитам ипотечным и, и это серьезнейшая проблема. В всяком случае исходя из того, что мы можем увидеть по телевизору, да, увидеть почитать то, что придают огласки, но ну, это просто катастрофическая ситуация. Я с вами полностью согласен и у нас был период там два или три года, когда у нас было очень развитое ипотечное кредитование. И наши граждане ну как бы еще наивные будучи невнимательно читали договоры, и брали деньги, как бы радуясь, что у них есть возможность купить то или иное жилье. Когда наступил финансово-экономический кризис, то вдруг выяснилось, что банки не собираются нести никакой ответственности за свою деятельность. Они всю вину и все проблемы, которые возникают, пытаются переложить на плечи наших граждан. Конкретный простой пример. Я внес э, и зарегистрировал в Верховной Раде законопроект, который, запри, ну, который, если он будет принят, он внесет изменения в два закона действующих в Украине. Очень простые э, законы о том, чтобы два раза, а то и три раза, если так честно посчитать, чтобы из жителей наших не брали деньги банки, не забирали последние, не доводили людей до самоубийств иногда. Э, Опираясь на действующее законодательство. Что я имею в виду? Когда человек хочет купить квартиру и приходит в банк, то банк, во-первых, сам оценивает риски, он оценивает стоимость той или иной там квартиры, того или иного там нежилого помещения, и он устанавливает цену. Его не интересует цена реальная, по чем сделка происходит. Он говорит: вот мы оцениваем эту там недвижимость там в какую-то сумму. Второй момент. Банк говорит: ну для того, чтобы мы вам дали кредит вы нам заплатите там 20 или 15 или 30 или 50 процентов предоплаты, а мы вам профинансируем на оставшуюся сумму. И человек соглашается с ценой, которую банк оценивает. Человек платит ту или иную предоплату. После этого ему дают кредит, и он начинает выплачивать там проценты. И вот самое интересное начинается, когда вдруг он не может рассчитаться. Он потерял, человек может потерять работу. Он не мог это предвидеть, когда он брал кредит может произойти финансово-экономический кризис, то, что у нас произошло, и инфляция. Многие брали кредиты, когда курс был 4,7, а сегодня курс там 14,7. И тот, те 30%, которые осталось выплатить, люди не могут выплатить. Они уже, если посчитать все вместе, они заплатили уже, может быть, и за две таких квартиры. Но банк все равно им продолжает насчитывать проценты, и банк все равно считает, что они должны. Что дальше делают наши банки? Они забирают у человека недвижимость, выставляют ее на торги. Продают ее без какой-то там конкурсной процедуры. Закон им разрешает банкам самим проводить торги. Вот они продали. И вдруг еще не хватает денег. И тут они еще человеку говорят, что ты еще должен отдать последнее, что у тебя есть. Там, если у тебя есть какие-то деньги, отдавай деньги. Если у тебя есть там одежда, отдавай одежду. Если там машина, отдавай нам машину. То есть фактически банк, являясь коммерческой организацией, которая по конституции имеет одинаковые права со мной, с вами, как с гражданами, и который должен учитывать все свои риски, на самом деле не собирается вообще о рисках думать. Он загоняет людей в кабалу, а потом забирает, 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 пока не заберет все, что ему хочется. Вот поэтому я внес законопроект, который говорит, что банк должен или забрать предмет ипотеки, квартиру, и все, и оставить человека в покое. Если уже ошиблись, то человек ошибся, он должен отдать квартиру, или там офис какой-то, или еще что-то. И дальше банк не волнует меня, например, за сколько он продал, вернул он все деньги которые он давал или не вернул значит и он пусть несет определенную ответственность но оставят людей в покое не, не, не добивают их психологически морально не доводят их до суицида я знаю к сожалению несколько случаев когда э, главы семей для того чтобы отстали от их детей от их жен простоставали э, жизнью Ну, это это в харькове Очень это страшно, в харькове да. Вот, поэтому я внес законопроект, информация. чтобы были равные права и у банка, mm -hmm. и у кредитора. Вы внесли этот законопроект, если мне память не изменяет, в сентябре, в сентябре Этого месяца. года он прошел первое чтение. Нет. нет? Ему 26 даже, октября даже не мы будем выбирать новую Верховную Раду, минута до конца эфира. Перспективы этого законопроекта с новым составом Верховной Рады. Ну, в новом составе Верховной Рады, если законопроект еще не был рассмотрен в первом чтении, то все они будут отозваны. Значит, если я буду в будущем народным депутатом, я опять внесу этот законопроект и буду рассчитывать, что новый состав Верховной Рады будет больше о людях думать, а меньше пиариться. Если я не буду народным депутатом, то у меня там масса знакомых, товарищей, других народных депутатов, которые поддерживают эту идею, которые поддерживают этот законопроект. Я обязательно ну, разрешу любому другому или одному народному депутату или группе народных депутатов внести этот законопроект. Ну что ж, будем надеяться, потому что законопроект действительно достоин того, чтобы быть принятым и рассмотренным Верховной Радой. Я напоминаю, что гостем программы «Отражение» был депутат Верховной Рады Украины Виталий Немилостивый. Программу провела Елена Бараник. До встречи. До свидания.